Алые паруса. Алые паруса. Передай привет маме. Сейчас Привет, будет мать. извержение. Привет, это же твоя ссылка? Да. Привет тебе, Юля, меня зовут Иван. Надеюсь, ты будешь помнить меня. И так далее. Хорошо. Так, давайте станьте. Парень отважный, И парень отважный, с открытой душою. с открытой душою. Усечка. Его зовут Коля. Уся, Стало на море. передай привет. Передай привет. Всем привет. А приехал там сама. Приехал сама. Паруса.